Hello, всем привет, с вами Данкет. И сейчас у меня будет такая мини-идейка снапшотов, потому что вышло уже много снапшотов, и у меня нет на них обзоров. Поэтому в день может выйти по 2-3 ролика по снапшотам. А я просто... Зачем я это делаю? Я это хочу, чтобы у меня по 1.19, сейчас я начал делать обзор на снапшоты по этой версии. Я хочу закончить это. Скоро уже выйдет глобальный релиз, официальная версия. Поэтому я хочу хотя бы завершить на снапшотах. А поскольку снапшот его настаиваю уже, он был давно, то часть информации уже будет недействительно в следующих снапшотах. То есть что-то могут пофиксить, что-то могут убрать, поэтому, конечно, половина останется, но часть из этого будет уже не работать в дальнейшем. Что ж, а мы переходим к первому нововведению. Погнали! И первое нововведение, возможно, это было еще в прошлом снапшоте, я уже не помню. Но, во всяком случае, нам добавили новый экран на задний фон. Теперь это болото. Именно новое болото. Красивенько все это видно. Также, если у вас появились вопросы, почему на вот этом фоне нету Вардена, а именно болото, то не стоит забывать то, что Варден это была идея 1.17, то есть пещерное обновление, которое потом разделилось на две части, а Вардена пришлось перенести аж в 1.19. Поэтому 1.19 больше сконцентрировано на болотах, на обновление природы, но не на Вардене. Поэтому показали именно болото. Но мы переходим к следующему нововведению. Ну а следующим нововведением является уже изменение в Вардене. Что ж, погнали к ним. Итак, телепортируемся. Что ж, вот мы и в биоме темных глубин. Итак, какие появились новости о Вардене? Ну, во-первых, теперь он не может убить нас, может убить нас с 3 блоков. И с 4 тоже. Однако, что вам мешает поставить 5? Давайте-ка я его сейчас заспавню, не хочу его призывать, это будет долго. Ах да, еще одна новость, касающаяся древних городов, их убрали. Их просто убрали. То есть теперь биом просто биом. Вот и наш Варден. То есть сейчас давайте-ка я перейду в режим выживания. Вот он меня учуял. Он рычит, но достать меня не может. Давайте-ка перейдем в креативку и сломаем один блок. И что сейчас будет? Как видите, он меня убивает. То есть 4 блока, он нас убивает. И прошу заметить то, что когда он вас достает до 4 блоков, он именно вас скидывает. То есть у вас еще есть где-то 2 спаленных сердечка, но вряд ли они вам чем-то помогут. Во всяком случае, 5 блоков он нас не достанет. Также можно придумать вот такую вот систему, смотрите. Что это такое? Это не новая структура, это просто я построила. Зачем это надо? Ну, к примеру, вот так случилось то, что эта штука вызвала Вардена. Варден за вами бежит, вы, к примеру, крадетесь, но он вас услышал, бежит за вами. Вы бежите, перепрыгиваете вот эту лужицу. Он мне немного застопается, вы поднимаетесь наверх, на такой высоте он вас уже не достанет. И уже идете по блокам шерсти, то есть не издавая звуков. А зачем вот эта лужа? Ну, чтобы быстро спуститься. Вы можете, конечно, и по лестнице, но если вам нужно быстро спуститься, то, пожалуйста, прыгайте в воду. Ну, плюс немного мобов замедлит. Что-то тут у вас, естественно, ковер положите, чтобы вас не услышали. Вы тут можете взять кроватку, сундучок с чем-то для битв. Кстати говоря, да, это там беспамятие на бесконечность. Естественно, это не работает, но баг с зачарованиями остался. Поэтому можете похвастаться перед другом, что у вас есть такой тотем. Да, этот мини-дом выглядит как лифт, я знаю.
И вот тут вы можете, в принципе, взять песок душ, магму, то есть опускаться, подниматься в эту шахту. Очень удобно. Ну а мы переходим дальше. Уходи. Значит так. Следующее это уже касается листвы. То есть в прошлом видео я вам говорю, что корни, у них вот такая уникальность, то что они держат все воду, их можно использовать как хранилище. То есть они ломаются, вода стекается, ставите, вода не стекается, они вот так вот наполнены. Теперь это не их эксклюзивность, это еще и к листьям относится. Теперь вы то же самое можете сделать с листьями. Работает абсолютно так же. Где-то можно использовать как и зачем. Ну, первое, что приходит на ум, это, естественно, вот такой вот куст, но он выйдет по куче, но поскольку я в болоте, то выйдет он так себе. Но самое крутое, что я придумала, это вот такая вот система. Это не хитрый механизм, то есть это генератор булыжника. Однако вместо одного вы получаете сразу 3. Как это работает? Нажимаем на рычаг и раз, два, 3. Убираете рычаг вот так, и все. Вы можете ломать первый блок, второй блок. Делать систему очень просто. Просто вы выкапываете яму 3 на 3 блоком. Сейчас я покажу вам в режиме наблюдателя, чтобы вам было лучше видно. То есть как это работает. Яма, получается, выкапывается 3 на 3 и еще и 3 в глубину. Дальше тут ставится, где вы хотите, чтобы у вас была лава, там вы ставите 2 поршня, именно липких поршня, запомните. К ним подключать повторители. Ну, тут проводите redstone, проводите его сюда. Где вы хотите поставить рычаг, там и до туда и доводите redstone. Дальше, я свет сюда поставил, чтобы было больше света, более видно. Дальше тут ставите блоки, чтобы лава не разливалась. Сверху на липкий поршень вы ставите блок, который будет у вас закрывать лаву. Это может быть абсолютно любой блок, естественно, кроме листвы и чего-то того, что сгорит. Тут поставьте полублоки, это нежелательно, это обязательно. Почему? Все очень просто. Во-первых, это не перекроет работоспособность redstone, во-вторых, экономия, в-третьих, когда... В общем, это надо. Я уже забыла, для чего это точно, но это надо. Тут вы можете огородить, в принципе, чтобы лава не подожгла все вокруг, то убейте деревья, огородите это все вот так вот. И желательно, чтобы поблизости была меньше травы. Ну и по сути готово. Что ж, в начале ролика вы наверняка видели таинственную дорожку, которая куда-то ведет вглубь этого болотного леса. Давайте посмотрим, что же будет, если по ней пойти. А вот и наша дорожка. И что же это? Это небольшой такой завод. Завод по производству булыжника. Автоматически полностью. Секунду. Так вот, это полностью автоматический завод по производству булыжника. Как он работает? Ну, по сути, это все тот же самый механизм, который я показывала ранее. То есть тут нажимаем, лава убирается, и будет получаться камень. Эти поршни достают булыжник, эти его толкают, и у вас в итоге выдвигается вот тут вот булыжник, и максимум это где-то 13 блоков. Почему-то все обросло лианами. Без понятия. Что ж, нажимаем сюда. Теперь берем небольшой redstone факел. Как видите, поршни уже начали работать. Нам нужно создать такую мигалочку, поэтому вот. И, как видите, все работает. Да, конечно, это может показаться то, что работает медленно, но если вам лень копать булыжник в шахтах, проще добывать его так, то почему бы и нет? Также, если у вас будет уже максимум булыжника, то есть где-то 13 блоков, то сразу вырубайте машину, иначе она сломается. И придется заново перекладывать redstone. Если под этим видео наберется 5 лайков, то я покажу подобную инструкцию, как построить эту машину.
Но мы идем дальше. Думаю, вы наверняка хоть раз путешествовали по морям, и там столько всего прекрасного. Коралловые рыбы, тропическая рыба разных цветов. Что говорить о монументах, столько сокровищ. Однако не всегда это можно увезти с собой, ведь инвентарь часто забивается. Тут вам поможет лодка с сундуком. Чтобы ее сделать, нужна лишь обычная лодка любого цвета и сундук. Тогда у вас получается вот это чудо. Лодка с сундуком выглядит вот так. То есть все цвета под все виды дерева. Разве что... Так, секунду. Выглядит она немного странно, потому что если сравнивать все ее с обычным сундуком, сейчас покажу вам кое-что. То есть, посмотрите. Думаю, уже видно то, что выглядит эта штука немного странно. То есть, тут у нас раз, два, и на третий пиксель уже идет обводка. Тут один пиксель и обводка. Если бы тут носик сделали менее таким длинным, потому что тут 4 пикселя, там 4. Но там это подходит, потому что сундук большой. Тут он умешанный, и выглядит это немного странно. Но во всяком случае, это очень полезная вещь. То есть на Shift ПК вы можете ее открыть. Вы можете туда сесть, однако друг уже не сядет, потому что лодка уже занята сундуком. То есть это полностью одноместная лодка, однако с инвентарем. То есть если мы в нее сядем, откроем инвентарь, то у нас будет свой и также инвентарь грузовой лодки. Что ж, это все, конечно, хорошо, но груз-то доставлять надо. А вот такой вот у меня груз. То есть из разных уголков мира. Что ж, вот там как раз таки есть порт. Давайте попробуем к нему. Чтобы разгрузиться, особо ничего и не нужно. Просто поставьте под водой воронки, к ним прикрепите бочки или сундуки. Я рекомендую бочки, так будет более интересно и круто. Ну и все, по сути. Также, поскольку лодки стали какие-то странные и немного напоминают те тазики из 1.8 и 9, 1.6, в общем-то, вы помните, да? И которые толкаются от всего что угодно. Поэтому рекомендую поставить вот такой вот маленький пирс. Здесь, то есть, подплываем, и ресурсы убираются в воронки. Вот тут, вот тут. Что ж, мы отгрузились, но и загрузиться бы неплохо. Бац. Загружается также просто, то есть сундук сверху, под ним воронка, и вы встаете. Вы загружаетесь. Вам в сундук попадают все нужные вам вещи. То ж, вот и мы и провизии загрузились. Теперь можно дальше покорять моря и океаны. И искать разные морские диковинки. Ну а на этом обзор нашего снапшота окончен. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.